Я химик, Очень. у меня 18 лет стажа, через два года будет отлично, 20 Это Отлично, еще, да? это прекрасно. Самом меня самом деле деле. Поэтому, пока, когда вы сказали, что у вас научные шоу, я удивился, что в чат есть не просто да, а люди, которые, э, скажем, тянутся к чему-то такому познавательному. Добрый. Я из города Хмельницкий, вы откуда? Я из города Матище, еще Москвой. Московская область, да, знаю. О чем общаетесь? А, предлагайте тему, спокойно с вами смогу поговорить. Кто вы по профессии? Я ведущий научных шоу-программ. Можете выключить музыку там какую-то, ну или передачу, она мешает. А у меня у меня там сын. А, сейчас, секундочку. Если вы не против. Не против. Сейчас вырубит сына. Очень странно то, что звук через полкомнаты, точнее через всю комнату доходит до тут. Понял. Понял. Да. Ведущий каких программ? На шоу-программ. А где вы ведете их? Телевидение? Везде. Нет, на телевидении нет, к сожалению, с пушным не могу. Так, а где ведете Итак. эти программы? А, ДК. В Доме культуры? Но в домах культуры. В домах культуры ведете научные программы? Да. Например, как шоу ваше называется? А, тайна великих открытий. Тайна великих. И какие открытия вы там рассказываете? Интересно наш. Ну, я работаю сухим льдом, жидким азотом, с ликатушкой. И все рассказываю, как это работает. Ну, естественно, есть какой-то сценарий. Понял. То есть вам приводят детей со школы вот такое, да? Ну да. Понял. Ну, как в ДК, ну. ну а может, можете, ну. можете какой-то ну, показать? Вот мне, если у вас дома не. Есть. показать не могу, могу рассказать. Да, рассказать. Я думал, так увидишь, вы катушку покрутите. А не, нет, хорошо. Я могу рассказать так, что вы. Вот ну я могу рассказать так, что вы даже это прям представите Вам со, Давайте, со Давайте попробуем. Ну, во-первых, может быть, познакомимся. Меня Андрей зовут. Меня зовут профессор Грюм. Так. Если мы уже тогда начали. Угу. Андрей, здравствуйте. Как вас дела? Рассказывайте. Андрей, смотрите. Я вот когда создаю роботов, создавал роботов в своей лаборатории, их микросхемы, я сейчас параллельно просто по работе работаю, их микросхемы очень сильно перегревались. То, как вы думаете, ну, я использовал для охлаждения что-то, ну, холодный элемент. Любые холодные элементы. Ну, скажите, ну, какой-нибудь предмет, может быть. Ну, например, скажите. жидкий азот. А, жидкий азот практически самая холодная жидкость на Земле. Mm -hmm. Минус 196 градусов. А, хорошо. Но его я использую только в, в очень а, случае, когда ну, вообще другого нет. А что может быть полегче, полегче? Сухой лед. О, сухой лед, да, кстати, именно, да. А сколько его градус? Минус 78, если я не ошибаюсь. Все правильно, минус восемь с половиной, если быть точным. Вот, а еще он делается? Это ж углекислый газ. Все правильно, мы вдыхаем кислород, а выдыхаем что? Полный рот. Нет, углекислый газ мы вдыхаем. Если мы этот углекислый газ поймаем, специальной машины, прям его можно, естественно, здесь сделать, то тогда через специальные машины мы получим сухой лед. Хорошо. Что будет, если я... По... Ну, давайте с просто посмотрим, как он реагирует с обычной горячей сублима... Сублимация будет. Все правильно, да. Переход из твердого состояния с газообразной. Газообразная, минуя жидкое, да. Все правильно, да, все отлично. Вы смотрите сейчас где-то подсказку какую-то или что? <с> я дело в том, что я химик. Очень. Вы сами. просто очень хорошо. очень хорошо, да. э, хорошо отвечаете. Я химик, очень... у меня 18 лет стажа, через два года будет отлично, 20 Отлично, да. Это прекрасно, но ельбит... пока, Когда вы сказали, что у вас научные шоу, я удивился, что в чат-рулетке есть не просто, да, а люди, которые, э, скажем, тянутся к чему-то такому познавательному и несу. Я не тянусь, я просто знаю. Не, не, ну смотрите, все равно, то есть вы могли бы я ДК понял, ДК я понял, дел, делать я. шоу, крутить какие-то Нап... там, да, например. А вы? Нап... Я просто... Да, да, да. Вот. Да и это я объясняю, естественно да. это все с юмором и так далее, но не, пу-пу-пу, смотрите, что-то задымилось, не. не. А Ну-ка, блин, пожалуйста, узнайте это. А, хорошо. На сухим дом уже ну, много... Ну, арест, смотрите, и, я, и, я понял... Не, я понял. Я просто думал, что, может, вы можете продемонстрировать какой то Мне интересно, как вы везете... Нет, я сожалению. Потому что... У меня, к сожалению, э, с ничего нет. Да, мне как химику с 17 летним стажем, вы мне ничего нового в этой сфере не расскажете. Да? Мне просто было интересно, как вы подаете это в научно-популярном контексте для молодежи, для детей, чтобы их заинтересовать. Вот мне было интересно, ну, вот, насколько... Да. Ну вот то, что я сейчас сделал, было уже интересно хоть чуть-чуть, но... Ну, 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 без, без визуализации. Вы же понимаете, вы же понимаете, да, что... Ну, я это, конечно, молод... это делал плоско. Дети, очень, да, сейчас. они воспринимают, им нужна визуализация. Им рассказывают, да. рассказывают ну, ухо влетело в другой вывод. А так он посмотрел, сублимировался сухой лед. Он такой, вау! Я так. специально делаю этот прикол, я, я прохожу с контейнером, потому что сублимируется, я такой, э, говорю, у нас все-таки научное шоу. Вот, например, мужчина вот просто на первом ряду я прохожу, мужчина, как называется эта реакция? Он такой, а папа, все правильно, сублимация, молодец. И потом я вот его шел докапываю. Ну, то есть не только химия, но еще и физика. Вот есть, это... э, ну... Дело, дело в том, что сейчас у нас есть из-за того, что э, накопилось очень много э, научных знаний, да, э, произошла дифференциация на химию, физику, биологию и так далее. Если мы еще возьмем э, лет 200 назад, науки были не настолько разделены, и очень много э, ученых, они работали на сме смежных э, этих, галузях, как это по-русски. Смежных межных отраслях. Угу. А. ну да я слушаю. Да? Нет, так я говорю, поэтому сейчас, сейчас открытие серьезное, они идут на стыке нескольких наук. вы кстати по профессии что вы заканчивали? А, актер, мультипликацион да. театра кино. интересно. сложно. понял. Я отдалек от актерского искусства, это для меня что-то такое ну, непонятное. Я даже не представляю, ну, мне кажется, что актеры это люди, которые немного лицемерные, потому что они играют э, свою роль в театре, и мне кажется, что они в жизни могут быть не искренними. Не поймешь, где да. он играет роль, где его маска, а где он настоящий. Ну да, этим пользоваться очень легко, но если ты ну, хорошо обучился, ну, серьезно, мне это помогает в моей работе, ну, опять же, на сцене, ну, и, например, продать какую-то, ну, свою, ну, то есть, впарить, шоу. Впарить. впарить, но я всегда честно, если я понимаю, что, например, вот, ну, у нас бывают ну, клиенты, ну, заказчики, которые, я понимаю, что у них денег не очень, вот, а у нас, ну, дорогие шоу, прям именно в моей компании. В наших, на, точнее, давайте так, не в моей, а у меня есть начальник, я главный артист и так далее. Я такой Ну, блин, ну честно со мной разговариваю. Я звоню и такой, Макс, ну блин, это, ну хороший давай сделаем за эту цену. Ну почему нет? Ну, ну хочется. Вопрос, э, вопрос: вот такой. Э, вы сколько уже ведете это шоу? Именно а -а -а. это? Да, именно это. Ну, так это не сказать, потому что постоянно меняется. А именно, прямо, именно в виду. Давайте так, да. легче будет объяснить. Скажем так, сколько виду? вы работаете в этой сфере? Вот я 18 лет психолог, да? 6 лет, Ой, 6 лет минимум. Нет, есть, больше. С... Больше. Вот за 6 16. лет вы, вы не замучились? Да, давайте так. Да. Конечно. Конечно, это... А, ну, можно, конечно, конечно, устал. но поэтому, Дело в том, мол, что я, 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 я когда в школе, да, я ходил на эти олимпиады... Вы задаете вопрос, я отвечу. Нет, я сейчас хочу сказать, у меня просто когда вот появляется внутренняя, понял. внутренняя эмоциональная реакция, это знаете, как вот катализатор сработал, и я, сейчас реакция, я, понял. Слушай, я должен, слушай, должен слушай. выговориться, да. Я когда в школе был на олимпиадах по химии, я думал, блин, все, химия, это будет моя жизнь, столько интереса, я пошел в университет, я начал работать химиком О. потом, да. Сначала это было настолько увлекательно, познавательно, а после пяти где-то лет работы ты стал привыкать. После десяточки для тебя, ну... Ну, сухой лед, так сухой лед. Сколько раз его слышал? Ты видишь, ты видишь, ним, и... да? да, да. И мне кажется, что у вас тоже, наверное, у актеров такое есть эмоциональное привыкание. Да? То есть... Подожди. То есть ты, наверное, выходишь и смотришь на этих, которых согнали в, в Дом Культуры, и думаешь, как вы меня... Я актер, я вам отыграю номер. Да? Говорите. А, я очень понимаю, о чем вы хотите сказать. Честно, иногда такое, но вот секунды перед выходом я, эти люди первый раз это видят. И то есть я должен сыграть как в первый раз для них. И я такой, как же я, да, я могу, вот, как же я, но я в себе. И я делаю шаг и, и я кайфую, я вот этот час, час пятнадцать, я кайфую и я делаю это честно. И по, и по правде, по правде, по правде я, Да, я потом устал. Как же... И так далее. Но в момент своей работы я абсолютно... А сила в правде. И я сильный в этот момент на своей сцене, на моей сцене, в моей лаборатории. Я всегда честен. И, ну, то есть, ну, у меня, кажд... ну, шоу, потому что у меня нет четвертой стены. Знаете, что это такое, да? Нет. А ну, смотрите, четвертая стена для актера, он, ну, это когда... Ну вот вы смотрите кино, и если вот актер повернулся в камеру и сказал, а вот такая вот х... это разрушение четвертой стены. Четыре ком, ну, четыре стены. Поняли? Нет. Объясню еще раз. Смотрите. Но Тарантино нравится вам? Нет. Какой фильм вам нравится? Любой назовите. Джага-Джага, Роберт Мадяр. Ну, хорошо. Смотрите, там актеры существуют, существуют, играют, да? Да, а вот не существует. Да. Угу. Если ну, какой-то из главных актеров поворачивается, прямо смотрит в камеру, смотрит вам в глаза угу. и говорит, а вот такая вот загогулина, это разрушение четвертой стены. Для актеров четыре стены это значит то, что все, мы живем там, у нас нет зрителей, кто на нас смотрит, это называется четыре стены. А разрушение четвертой стены это когда общается со зрителем. Угу. Понятно? Ой. Ну я вот. понял, да. Вот у этого, да. Кстати, интересно, вот у этого Роберта Мадяра, да, никогда я не помню, чтобы актер вот так разрушил четвертую сцену и что-то сказал в камеру. Прикольно, да, вот. заметил. Вот. Это не прикольно, это ну это просто ну есть. Это вопрос. мастерство, а -а -а. да. Вот теперь я понимаю. Да. Я думаю, я просто думаю, почему актеры вот в этом сериале Джаг-Джага, который я смотрю, да, никогда не говорят что-то вот типа нам зрителям, да. Вот да, и потому что актер... причем, там... Да, потому что Ра. камера, вот прям бывает такое, вот прям лицо актера снимает вот ну, да. вплотную, но он ничего не говорит. Я понял теперь, да. Да, <свят> вот это называется четвертая стена. А у меня нет четвертой стены. У меня три стены. Раз, два, сзади три. И я общаюсь со зрителем. То есть я могу спокойно. Ну, как я с вами сейчас общался, то есть, ну, это еще <свят> естественно. Детям нужно тоже, давайте подумаем. А, ап сделать что-то. Я постоянно с ними в каком-то диалоге. Вот у меня нет четвертой стены. И каждый раз это по-новому. Каждый раз это по-новому. Именно из-за этого шага я каждый раз, каждый сколько раз, я уже 8, с 2016 или 2017, ну, ну, 17 а Вот такой вопрос. И вы там сказали, да, вот, член... у меня знакомый есть, он, эти, блогер, Сейчас, короче, модно, он там типа с аудиторией общается, проводит какие-то стримы. Тупо каждый вечер проводит стримы. И у него он как раз рушит вот это, если по вашей методике, он наоборот работает. Что у вас? Это мне звонят, я от Аню. Да. И он как раз, он именно наоборот общается, вот у него абстрагируется, а потом бывает он и врывается вот в эту четвертую стену и людям рассказывает. Да, вот я сейчас анализирую, как он ведет. И я вот тоже думаю, я не знаю, мне кажется, что вот эти блогеры, они тоже немного актеры, потому что так каждый день быть на стримах, например, что-то там втирать людям, короче, о чем-то рассказывать, это, наверное, нужно актерское мастерство. Бла-бла-бла, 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 бла бла Ну, неважно о чем, но если людям нравится, да, главное, чтобы тебе словарный запас хотя бы был, книжки почитай, друг. Я просто... Не, ну он, он, он очень начитанный. Просто я ему даже иногда завидую. Он, я просто только вот в химии шарю, да, а он вообще настолько такой разносторонний человек вот этот. И он проводит стримы на разные темы даже может. Он говорит может поговорить о политике, о физике, о культурологии там о чем угодно вообще. Я я иногда удивляюсь, как он может. Причем у него есть такая фишка, он на стримах бывает входит в образы. Я вот смотрел, он играет, ну я не знаю, что он оканчивал. Может, у него нет актерского, это, может, есть. Но он, бывает такое, что перевоплощается и начинает на стриме изображать из себя, например, кого-то там э, врача. Начинает изображать из себя э, еще кого-то человека. И настолько это реалистично, что люди верят. Я, я прошу прощения. Я, я все слушаю. Я просто... Да, так, и... да. просто, ну, вот, мне есть возможность как-то вот научиться. Мне вот может, тоже было бы по работе иногда э, немножко актером быть. Потому что я вот, встречаюсь, иногда нужно, знаете, когда особенно совещания проходят, и какую-то х... надо рассказать. Я обычно, у меня есть такой, я выхожу и говорю, что да, это х... Мы не должны реализовывать этот проект. возможно, нужно быть немножко актером, чтобы не злить на части и говорить, смотри, да, это х... очень большие перспективы и так дальше, все равно потом все забудут. Угу. Слушайте, а это же хамелеонство, но по факту. Ну, мы все люди хамелеоны. Ну да, но это хамелеонство, и, ну, и что это так? И что, нет, что ну, тут плохого, да? Ничего, нет. Но да. если ты нормальный хамелеон, хороший, да, мы, они... мы, приспосаблив, мы приспосабливаемся к окружающей среде для того, чтобы выжить. Да. Но. Да. Некоторые, с некоторыми людьми именно так нужно, но особенно... Вы, вы же, например, ну, например Хотя... в России, в России там, вот у вас сейчас, сейчас, у вас сейчас диктатура, да? Вы же не можете выйти там на митинг, например, и сбросить ее. Но... Вы тоже, да, ну, вы с не, типа, ну, нет, вы подстроились -по под существующие объективные реалии. Мы реальности. вроде хорошо общаемся, никакую политику мы сейчас со мной не обсуждаем. Нет, я, я про хамелеонство, так. я про хамелеонство говорю. Еще раз, тогда мы не затрагиваем никакую политику, если вы со мной хотите продолжать общаться. А у вас триггерит этот вопрос? А, просто мы так хорошо общаемся, да. Ну, да, я скажу я да. Я же не имею к вам никаких проблем, а в чем проблема? Ну, я просто не могу понять. Ну, вот... началось. Я же не спросил, что у вас там сзади, блин. Я понимаю, то, что вы с Украиной. Что, ну, сзади флаг, флаг у меня и что. Ничего страшного. Мы с вами общались абсолютно другом. Да нормально общались, да. И э, про хамелеонство я пример привел до да, политическую. И что? Политические не так, стоп, стоп, стоп. Продолжим. Я понял, стоп, вам запрещено общаться о политике? Я не хочу. Я, я, Дмитрий Дмитриевич, не хочу об этом общаться сейчас. Почему? Не хочу. А как объяснить? Не хочу! Ну как я не Дмитрия... люблю, я, я не люблю никакого... Болгар! Хорошо. Я не люблю болгарский перец. Будешь, да будете докапываться? Почему? Ну, что не, любите, не любите не любите, да. Да. Вот и, и то а же тут... самое. Нет, это же не болгарский перец, это политика. Болгарский перец не управляет вашей жизнью, политика управляет. Так. Мы будем продолжать, или вы послушаете меня? Что я, попро... что. я попросил? Что я попросил? Давайте мы найдем какой-то общий знаменатель. В этой системе. Никого общего нет. Я попросил не делать. Почему? Стоп. Я не могу? Э как, давайте так. Вы ощущаете какую-то боль? Зачем вытаскивать? Зачем вот эти вопросы? Я... Ну, вы изменились на глазах. Как я только случайно, я же не говорил, даже опле, просто как пример. Да я, я понял, да. Я просто на Его... всякий пожарный. Я просто перестал. Человек так изменился, подожди, стоп, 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 стоп. не, как так, как так получилось, что, ну, мы говорили нормально, вы общались, для меня просто, может, я вас обидел чем-то, ну, может, Нет, вам нельзя о политике же. говорить, ну, может, вас там Нет. прослушают, нас там, я там не знаю, ну... Вы просто столько изменились, как будто ну, я вам что-то такое запрещенное сказал. Ничего, ничего. То, у, вас Продолжай. не будет, у вас из этого разговора не будет каких-то проблем там ну, на Нет, работе? Нет, вас... Никаких. Вы что? Ну, не я не говорю. знаю, может, у вас там ФСБ все слушает, ну я не в курсе. Нет, не, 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 Мой ФСБ я... ФСБшник, вон блин, такой кучерявый и... не может дать. Жена Это называется. Просто, в смысле, жена? Жена. Я говорю, если ко мне может дать... Это жена. Она видит вас сейчас? Пока нет. Я скрываюсь. А, то есть, я понял. То есть, у вас жена государственный служащий, вы боитесь при ней о политике говорить? Муха, ну, да, да успокойся, ты... Mm. На ты, извиняюсь. Mm. Про... Я, Про... Я, что... Дальше. Подожди, стоп, стоп. я, я чем-то вас обидел. Нет, ну, зацепил. Да, да, ты Мы нормально говорили. Нет, ну, все ну о, о работе, о моей, о вашей так ну, тут, все я, я спросила о политике, и тут сразу вы, вы изменились. Ты изменились. Вы прекратите? Вы прекратите. Я, все, под... я. Нет, стоп, стоп, стоп. Я хочу разобраться, потому что, чтобы не было каких-то обид. Не ну, будет потому... ну, я уже вижу, вы изменились. Ваше поведение не такое, как было до этого. Вы чем-то обижаетесь вас. на меня. Из-за того, что я вспомнила о политике как-то. Можно просто продолжать то, что было то. Нет, мы должны ну, как-то разрулить эту ситуацию, а тогда мы смотрим, ну, я не смогу продолжить, ну, напряжение. Я буду ощущать, что вы на меня просто смотрите. Нет, ты в коем случае. Ну как, ну вы, смотрите, вы изменились. Да. Вы немножко. Вы были. Настолько раскрепощены, мы нормально общались. Мы да, продолжаем. Вот вот, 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 про сухой лед и про Все нормально. Вы спрашиваете, все будет у меня хорошо. Я такой, да. Но только давайте мы прекращаем. Мы прекращаем просто об этом говорить. Вот можно взять и прекратить. Все, взять и прекратить. Все. Просто мы берем, вычеркиваем, продолжаем. А любой другой день. Вот, не надо, не надо вот это я вот. Может, да, может, вы, как актер, вы можете так знать вообще. Стену там поставили, стену сняли, вас да. это учили. Да, учили. Я химик. Вы не можете. Я, ну, я. я химик, мне вообще, да, но я человек. Я эмоции не могу свои. Вот я видел, что я вам сделал больно этим вопросом, и теперь забыть Ну, как забыть так? Это... Больно не было, не было сделано. Просто... Ну, как, больно? Вы получили какой-то дискомфорт. Конечно, потому что вы продолжаете. Ну, а как как мне вот эту стену поставить, чтобы ну не думать об этом? Это что за морда, прошу прощения. Это, это э, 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 я не к вам, я просто сейчас увидел на работе другая компания поставила фотографию со мной. А, смотри, как может вы как актерский, как мне абстрагировать? или как это, это... ну потому что я может, вас это не напрягает? Меня напрягает, что я вас обидел тем, что больную тему как-то зацепил. Я не хотел вас зацепить. Ничего страшного. Ничего страшного. Mm -hmm. Бывает, бывает, бывает. Ну, я там тоже неправильно сказал. Некрасиво. А что именно неправильно? Я? Ну, то, что я так очень, очень резко отреагировал на какую-то штуку. Ну да, да, как вы как-то. Yeah. Я, я, честно говоря, сразу аж почувствовал, ну, что. Я извиняюсь, что вы это тоже почувствовали. Просто, я смотрю, что вам до сих пор ну, дискомфорт приносит это, то, что я зацепил тему о политике. Нет, я уже это х... забил, но... М может, я, может, я не совсем корректно э, пример привел, да, что, например, я сказал, что вот у вас вы такая очень много ситуация, говорите. и вы, как -то вы тоже как миллионы подстроились. Вы говорите, вы говорите... Если очень я, много. я не имею никакого... Э, как это по-русски? Э, про, не как не имею по-русски как это сказать сейчас я же раз нервно сейчас у меня родной язык украинский я ничего, я не имею вот не имею претензий да к жителям Российской Федерации я понимаю что вы ну, не решаете в этой стране у вас есть там президент который все за вас решает вы не можете его поменять ну так так случилось да то есть я к вам конкретно не имею претензий. Мы не можем. Его. Да, я не имею к вам претензий да. тоже. Вы простой человек, так? Вы занимаетесь там своими э -э своей семьей, своей работой, да. Вы Можно скажу? Не на что не подожди, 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 подожди. Я выговорюсь, да. Вот. Правильно. И я понимаю, да, что вы вне политики. Вы вне политики. Возможно, это вас мучает, что вы не влияете ни на что в своей стране. И то, что я вспомнил политику, да, вас немного оскорбило. Да, да, скорее всего так, да. Кстати, скорее всего, так, да. Понял. Я, я, сам, я сам свои эмоции, скорее всего, не понял. Понял. Вот. Ну, вы не обижаетесь на меня? На обиженных воду возят. О, то есть не обижаетесь? чем? Ну, зачем? Мне это не зачем? Все, хорошо. Мне давайте мне... все. Давайте тогда будем говорить дальше, как говорили, да. Да, спасибо, наконец-то. Мы да. к этому пришли. Вот. Я просматриваю свои фотографии, угу. прошу прощения, просто параллельно. А, вы... а какие еще элементы вашего шоу есть? Можете сказать? Ну, физика тоже есть. Ну, например, ну. Стоп, я... подожди, я не могу абстрагировать. Я пробовал. Как это сделать? Ну, Я хочу поговорить с вами о физике, о этом. Ну, я все равно начинаю думать, что что-то не так. Элемент элементы шоу. Ну слушайте, вы на компьютере или... Ну я или вот, я живой человек, я вижу... Я вижу... На компьютере, на компьютере. Я. А, смотрите. Ну можете в другой вкладке ввести то, что я вам сейчас скажу. Лаб-мех называется. Лампы я взять, имею в виду, как мне делать, чтобы, ну, я, ну, я попробовал абстрагироваться. Все, про физику, физику, у меня снова всплывает это. Ну, Но вы кажется... сами спросили же. Ну, вы же сами спросили, какой у вас, ну, что Пас... да. еще есть. Стоп, стоп, да, я хотел поговорить, ну, у меня снова болит вот это, что ну, я вас обидел э, тем, что сказал, что вы там не решаете в этой стране что-то. Я не хотел, смотрите, я. Как человек из Украины. Не имею к вам никаких претензий. Я не хотел вас никак обидеть. Ну, вот как видите, я вам ничего не... Следую, я же вижу, что сзади вас флаг Украины. Но <У> я... Ну, флаг... <У>, у, у нас у всех флаги висят. Ну, мы... Все, успокоимся. Да. Попробуем. Вы... Все. Ну, вы меня спросили про мое шоу. Я вам ответил. Могу продолжить. Все. Да, продолжите. Давайте, ну не про мое шоу. Вот я, например, да. Давайте, на может, засе... сменим, сменим тему, потому что да, видите, шоу я с по... этим хамелеоном, оно сейчас снова будет, короче, улетать. Да. да. Сменим тему. Я, я, например, обожаю походы. Я был в горно ну на горных а, горах. Горно-Алтайская более... Республика, да. А, более двух недель. Понял. А, а в Крымские в... горы не ходили походом? Нет, не ходил, нет. Я Никуда за Крым. Ай, я за Крым вспомнил, снова про политика мне лезет в голову. Как Ничего это? страшного, успокойтесь, успокойтесь. А вы, вы, кстати, это... как считаете, чей Крым? Ну, в смысле, а, ну, по картам, а, ну, Крым русский, да, сейчас. Ну, вы, вы типа как считаете? Что значит типа? Ну, ну он русский, Крым русский. То, то есть вы, получается, поддержите захват России и Крыма, да? Ну, опять в политику или что? Ну... Как оно работает? Почему оно вылазит снова? Ну, это вы делаете, я вам отвечаю. Я считаю, что Крым русский, потому что, во-первых, это было все по документу. Подожди, то есть Россия и захватила... Сам... Ну, стоп, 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 вы простой человек, но вы поддерживаете захват Крыма? А, ну, это же не захват был. Ну, как не захват? Захват это было территорию Украины, тут, гоп, Россия захватила Крым, захватила Донецк, Луганск, теперь Херсонская область, часть Запорожская, ну, это ж так и есть. Так, стоп, это, или вы... идет? Подождите, понимаю, а да. Херсонскую область тоже Россия не захватила, хотите сказать? То есть мы все-таки перейдем в политику, да? Правильно? стоп, я стоп сейчас я хочу с этим разобраться. Теперь у меня как-то диссонанс. То есть вы считаете, что Россия не захватывала Херсонскую область, например? Давайте так. В 2014 году что произошло? Очень хороший вопрос. В 2014 году население России, которое было латентными, стало явными и начало поддерживать агрессию против другой страны. И ты угу. поддерживаешь людей в Украине. Угу, да, так, хорошо, хорошо. Я не хімік. Ну от, в общем, ваша. Внутренні і виліз. Я да я і я не актер. Хотя актер от Бога. Це новий канал. Підпишись на нього прямо зараз, постав дзвоник, щоб отримати усі сповіщення. Будемо на зв'язку.